А взрывная волна сравняла с землей несколько кварталов. Число жертв, пропавших без вести и раненых приближается к 1000. Владимир Путин и Дмитрий Медведев выразили соболезнования председателю КНР Си Цзиньпину в связи с трагедией. А власти Китая опасаются новых жертв. Беспокойство вызывает ядовитое облако, которое из Тяньцзиня может пойти на Пекин. Из эпицентра трагедии Алиса Романова. Трагедия произошла на территории логистического центра. Мы сейчас совсем рядом, у входа в нескольких сотнях метров. Здесь очень серьезное разрушение. Выбиты стекла во всех офисах, на автобусах ни одного живого места, ни одного цельного стекла. Здание терминала тоже сильно повреждено до сих пор, хотя огонь давно потушен. Поднимаются столбы белого и черного дыма. А вот на этих часах, судя по всему, стрелки застыли в тот самый момент, когда прогремел второй, более мощный взрыв. Первый, как говорят очевидцы, здесь услышали в 11:30 вечера. 3 тонны в тротиловом эквиваленте, так оценили мощность первого взрыва, и 21 тонна, это уже второй. Потом были хлопки поменьше. Утром в интернете появились вот эти пугающие кадры. Над новым районом Тяньцзиня, Бинхай, взлетает огненный шар и всполохами разлетается во все стороны. Лопаются стекла в домах в радиусе 3, 4, 5 километров. Удар такой мощи, что окна вылетают прямо с рамами. Камера наблюдения поймала момент, как стеклянная дверь перед посетителем в мгновение превращается в пыль. Под осколочный дождь попадают сотни людей, не только на улице, но и в своих квартирах. Хотя взрыв прогремел в нескольких километрах вот от этого квартала и вообще с другой стороны ощущение, словно волна прошла сквозь дома. Находиться в квартирах сейчас очень опасно. Если посмотреть, разрушение очень сильно обваливается до сих пор балконы, вываливаются рамы, и жители уже покинули все квартиры с чемоданами. Все разъезжаются или по родственникам, или в гостинице. Лимину повезло, проснулся у себя дома на 17-м этаже от оглушительного хлопка и невредимый. Хотя в комнатах, как после торнадо, выбило даже дверь. Его соседей выбрасывало из кроватей. Все, что успел собрать, уместилось в одном чемодане. Внутри оставаться опасно. Я сразу подумал, что это подземные толчки, ведь я пережил сычуаньское землетрясение в 2008-м, так что знаю, как это бывает. Но потом понял, что что-то не так, ведь все сопровождалось очень громким звуком. Утром чуть ли не все жители на улицах. Многие идут с вещами пешком, подальше от своих домов. Метро закрыто, частично остановлено движение. Людям раздают воду, очень жарко. Многие в масках. Власти предупредили, не исключен выброс токсичных веществ. Ведь до сих пор непонятно, что именно взорвалось, да еще с такой силой. На складе хранились химикаты, по некоторым сообщениям цианиды. Над местом взрыва в течение дня поднимались клубы дыма черного, белого и даже розового цветов. Число погибших через сутки перевалило за 500. Среди них много пожарных. Несколько десятков спасателей числятся пропавшими без вести. Они уже начинали тушить огонь, когда началась серия более мелких взрывов. Утром стал понятен весь масштаб разрушения. Так выглядит территория логистического центра, снятая с беспилотника. Выжженная земля от построек, контейнеров и почти 3000 новых автомобилей, одни остовы и зола. Искорежено общежитие, где ночевали рабочие. Соседние новостройки местами обуглились. В них, как снаряды, влетали куски железа и арматуры. Это наша новая квартира. Мы даже не успели въехать, только купили. Около 700 человек обратились за медицинской помощью, многие в критическом состоянии. Развернуты пункты сдачи крови, врачам помогают бригады из Пекина. В полдень из соображений безопасности даже был отключен суперкомпьютер «Млечный путь». Здание вычислительного центра, где он находится, повреждено. Тушение тлеющих складов было приостановлено на несколько часов. Эксперты химзащиты пытаются разобраться, все же сколько было химикатов и какие именно, чтобы избежать повторных взрывов. Такой угрозы, судя по всему, сейчас уже нет. Владельцы склада взяли под стражу. Один из его сотрудников рассказал, что в компании никто ни разу не проходил инструктаж, как обращаться с легко воспламеняющимися веществами. Алиса Романова, Михаил Артюхин.